Господи Боже наш, негоже веровахом, егоже имя паче всякого имени призываем, дашь нам ко сну отходящим о слабу души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темной сласти кроме, устави стремлений страстей, угаси рожение восстания телесного, дашь нам целомудренне пожить и делай словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпадем благих Твоих, яко благословенный сего веки. Аминь.